Так, ну вот. Наша топ-лапочка. Маленькая. Средняя. Ну, берем это все. Смотрите. Берем козявочку, блин, козявочка. От тополапки это, не волнуйтесь. Боже, она такая прикольная. Ну, блин, супер прикольная. Она, блин, такая липкая. Капец. Какая липкая. Все к ней липнет. Посмотрите. Например, что вы хотите, вам покажу. Например, вот эту вот вишенку. Смотрите. Вишенка. Ой, ну она тяжелая просто. Она тяжелая, видите? А резинку вот. Вот, резинка. Просто вот приклеилась. Просто приклеилась. Блин, топ-лапка прям камень. Но такая, блин, прикольная. Вы офигели. Намного лучше вот этой. Вот это была... Ой, ну, самая первая у меня была вот эта вот. Вторая была вот эта. Третья была вот эта. Ну, конечно же, эта третья была вот эта. Потому что я же ее только сегодня купила. Это очень крутая тополапка. Ну, посмотрите, кстати. Оп. Ладно, всем пока. Пишите комментарии, ставьте лайки. Всем пока.